Так, приезжал один друг, побыл у меня, говорю, полчасика, въехал, Сережка же некогда, говорит, на велику выпал, говорю, полстаканчика, говорю, ну, сниматься, короче, не захотел, говорю. Не надо на видеокамеру, говорю, ну, не надо, так и не надо, а что сейчас сделаю, говорю. Так ему с баллончика налил, говорю. Сальца он жарен, очень нажарил сало, говорю. Ще сальца он с бутербродиком сделал, жарено, говорю, нажарил свіжу, жінка мені купила, я насолив, говорю. Оце так во. Є желають, завтра, говорю, кажуть, приїжджайте, говорю. Телефон, может, кто будет звонить, сразу я тут возле голубятника, конечно, отвечу, даже у меня вон руль баранки. А вот если мало, у меня еще там в серванте стоит хватарю. А там и лимончик плавает, у баллончику. И припонка с орехарю. Так, я кажу, на эту видеокамеру тоже всех поздравляю с праздником. Сегодня праздник, День автомобилиста. Желаю всем, я кажу, на жезла, на цвяхару, всех голубятникам, голубиодам, подписчикам. Сейчас, ветер, конечно, опасный. Я, кажу, буду, может, просматривать. Вот молоденький. А це що сидить? А. Ветрюган чересчур. Так, ладно, прикриємо, зараз сидінню голубятню викину. Так. Ну, сед один обещал приехать, звонил. Пускай едут. Давайте, выскакивайте, Ну, сейчас посмотрим что-нибудь. Ну що, ма? Я кажу, лучше не трогайте. Ні красоти, ні польоту, немає нічого, говорю. Ото мені так казав, говорю, Саша, із того, із Середонецька, говорю.
Казав, якщо б це такі у мене були 80-ті роки, оце такі, що в мене літать, а їм би ціни не було, говорю. Що там закрито? Маленький репортаж делаю. Давай, я кажу, лучше не трогать. Конопатий, що з питомника, ребята, то я перекину, говорю. Ну нічого, я йому другу, наверное, голубку дам. Це в нього ця голубка, що я першу казав, блакитну сплошну, говорю. А м'яч, ребята, закинув на хаті, говорю. Там хмель на хаті, говорю. І не можу його тепер достати. Так що сьогодні, Сереги, як кажуть, просмотр голубей, всіх поздравляю з праздником і все. І слухаємо музику. Давай! За что маньяк разменял, чего нашел, чтобы терял, этот дебил не уступил. Но есть вопрос и сложен он, куда девать тестостерон? Готов любимый каждый час последний отдавать запас, но вновь не иссякает он. Есть еще порох говнится, есть еще ягоды, выгонится, есть еще сила, и сила старого бойца. Есть еще порох, стреляем, есть еще деньги, как погуляем, есть еще песни, как без поем уж без конца. Я давно ушел. На даче садом занялись. Дурной остался я один, такой непойманный малин, как прежде не покобелин. Я так скажу вам, мужики, кого-то что это не с руки. Сейчас только прежде я и ты пивные тянем животы и готовим одной реки. Есть еще порох! Есть еще сила! Хо-хо! Вот, ребята! Порох! Есть еще сила! Вот, ребята! О, блядь! Извиняюсь, сука, перекинул воду. Порох есть еще, сила есть.
давай, ребята. Давай, здесь это мне не нравится. Задавляй, ребята. Все, больше трогать не буду, наверное. А там у меня... Это не нравится, конечно, я кажу, ребята, лучше такий ветер голубів не трогать. Що вони там йдуть сюди, говорю. О, позаносили, говорю. Улю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю, улю-лю-лю-лю-лю. Я кажу, лучше не трогать. Видишь, що робить царю? Ну все йдуть, ребята, давно, все йдуть. Все йдуть, молодці. За базар я отвечаю. Я кажу, лучше такі урагани не трогать, голубірю. Я кажу, пошараша, а от, ребята, рябарю, що? Шарашарю. Вона ж ні польоту нету ніякого стиля. А вон пішло, ребята, вгору. Даже не знаю, що. Ех, черти вже тут. Так що, ребята, чуть-чуть мені якийсь репортаж удався, говорю. Удався чуть-чуть. Ну ветер такий, говорю, поривисти на більше, наверное, 10, говорю. Он даже ті поїлки мені попереворачував, говорю. А даже не знаю, що це літає, говорю. Это молоденька, говорю. Ну, если ветер успокоится, говорю, после опять погоню, говорю. Поилки даже, сегодня поилку уже проверну, говорю. Воно, бачите, є вітру, то немає. Ну, а що, стиля польоту нету никакого, ребята, говорю. Так, попить, я кажуть, чайку, говорю, конфетку сістерю. Зараз глянемо, що це сідає, говорю. Не конопатий, говорю. Наверное, быстрее всего. Ну, сейчас посмотрим. Не-не-не. Улю-лю. Там все, что упал, падает. А, блакитно упало, говорю. Чё, я ничего? Один-ка я.
А я ничего. Чего? А ну сейчас я гляну, що це сівру. Блакитний рю. А, ох і... От він сіл, говорю. А, що весною мене залітав, говорю, ребята, говорю. Це в нього в мене, я кажу, два брата, говорю, ще, говорю. Один питомник, а другий здесь 4 по 4, говорю. І от, сразу, я його з весни почти, ребята, не трогав. За базара тютя, як він крила розстав, як він дише. Що значить проти вітра шарашив, говорю. Так що птиця, говорю, тут є. Всім кажуть, не угодиш, говорю. Да. А еще. Так, може зараз ще що впіймаю, ру. Та що? Яка зрада, я мені трошки сьогодні, ру. А ну гляну, що тут не дзвонив, не чесно, то я в хату бігаю. Ні. От даже і пчоли літають, говорю. Я ведь молодая, вся такая из себя. Ах, девочка, не надо, не обманывай себя. Он намного старше, у него семья. Да, его пока заводит молодость война, но он проблем не хочет. Но поломать цветочек, только запомнилось согласен. Девочка, случайно встретишь, что ты там и здесь. Нервно шли ночами в любовных СМС. А за нею с табунами в ее Давай, я кажу. студентов привлекают новики. Он намного старше, у него семья. Да, его слегка заводит молодость своя, но он проблем не хочет. Но поломать цветочек, только завтра новых согласен. Так, конфетину сожрать, говорю. Так, залучаю, посадим кофе красовый, говорю. Так, сегодня у вас тоже, ребята, праздник. Вы меня чуть-чуть не подвели, говорю, якраз празднику Дню голубевода, говорю. Вот молоденька, не выскочила блакитненька, говорю. Вот второй, говорю. Всю ночь играл на корпоративе. Он устал, он понимал, что
перспективен, что давно пора менять и стихи, и слова, но не мог не сочинять строчки песенки веселой. А песенка летела в города, тобой забивает молока вода. И она спешила прямо к сердцу твоему, думая, зачем и почему. Я кажу, бабе лето еще продолжается. Сейчас надо садить водички понабирать им. Сегодня, наверное, маранцовочка, наверное, налить им дайверу. Чересчур ветерок. Ветерок, если б такий би ветерок, бо, ребята, говорю, пішли, б вони кажуть. Терпаки, летать не могли, зато попадали. Ну, вон, бачиш, що робиться? Ні, я кажу. Лучше не трогать, а це мої любимі голуб, щоб молодець. Блакитно-рябатне поводні, говорю. Машина буде, говорю. Я кажу, не трогай, Серега, не трогай, люди кажуть. А ну, може, зараз одне ще подкину, буду на цьому закінчувати, говорю. Хитра, говорю. Песенка летела в города, тобой согревая холода года. И по волнам спешила прямо к сердцу твоему, не думая, зачем и почему. Сейчас, что у меня тут подработано, говорю. 1,5 пердини остались. Сейчас попробую. Ну, тоже, что, говорю. Ветер, он, что робит, что робит с этими флажками вообще, говорю. А ну, сейчас, может, успокойся чуть-чуть, говорю. Чересчур, ребята, говорю. Валяем все, говорю. Порывистый, говорю. Ну, мать, вот так, говорю. Не, лучше, кажу, не трогать не буду, все. Эх, и хитрый, уже знаю, какие кастрюли открываются. Перпетину. Саше огромный привет передаю своей дорогой, любимой супруге Татьяне Васильевне, что она меня сегодня с праздником поздравила, говорю. Подарила мне крутые, як кажуть, ботиночки, говорю. Я їй сказав, отнеси назад, вона сказала, носи, говорю, ти мене, як кажуть, звезда Ютубі, говорю. Ти їздиш до друзей, кажу, щоб смотрелся, а може некоторым дамам понравился, говорю. Шутка, а то и спать не пустишь. Ну а что ты, с песни слов не выбросишь, говорю. Да, в жизни все преграды есть.
Так що, ребята, ну, Серега сьогодні забалакав. Бояться, ребята, даже на ту же. Вітрюган такий. О, красавець. Нічого. Дав він ребенка хорошого. Да, я такий би ветер не нужен. Ветер есть, но а це з-под подрезових внук. Все, трогать не буду. Не. Все, на этом, ребята, я заканчиваю, может, еще что-нибудь. Опа! Хочу молоденько поймать. Что ты поймаешь? Ох, сука. Ух, блядь, противный, шустрый, блядь. В руки набрал, царю. Ох, ребята, с питомничка выкину, сейчас подкину, говорю. Хороше буде голубя, ну це що, мати батько літають. Ладно, відкрию вам сьогодні, все, дорога відкрита вам. На завершение, говорю, надо, говорю, подкинуть, говорю, и... Он аж задирає мене в резину, щоб хату ще мою не снесло, говорю. А що, Сергій, сьогодні должно бути, зараз буду перезвонять до пацану, говорю. День сьогодні короткий, там ще хто не забув, переведіть ті часи всі назад на час. Сьогодні тепер буде як темніти поранше. Мужичок. Діть.